once, Narada Muni. Hmm? Однажды Narada Muni. He was very tensed. I mean, he was in tension. А, он был как бы обеспокоен, задумался о чем-то. And he was roaming around in Badrikashram. И он ходил вокруг Бадрикашрама, рядом с Бадрикашрамом. And he was looking for something. И искал, что-то искал. So at that time four Kumaras they came there. И в это время туда пришли четверо кумаров. And the four Kumaras, they saw Narad Muni and said, they started laughing. И они, когда они увидели Narada Muni, они стали смеяться. They started asking, they asked Narad Muni, why are you so tense like grihasthas? И они спросили Narada Muni, почему ты так выглядишь как грихаска? Ты обеспокоен как грихаска? Because you're Naishthika Brahmachari and there is nothing for you to worry. Ты же Naishthika Brahmachari, тебе вообще не о чем беспокоиться. But still you're so much tensed like grihasthas. Но ты по-прежнему беспокоен как грихаска. Why? Почему? And then he said, then he saw the four Kumaras, he offered his respects and dandavats, and then he said that I am in a difficult situation. И когда он увидел Кумаров, он выразил им должное почтение, поклон и сказал, что я нахожусь в такой сложной ситуации сейчас. I'm looking for a solution for a problem. Я вот как раз ищу сейчас проблему, извиняюсь, решение, чтобы решить свою проблему. What is the problem? И какая проблема у меня? The problem is how to establish bhakti in this age of Kali. И проблема в том, что как установить бхакти в эту эпоху Кали, в которой мы живем. This is our problem as well. We want bhakti to be established in our hearts. И также это наша проблема сейчас. Мы хотим, чтобы в наших сердцах также бхакти установилась. And along with establishing bhakti, we want the two sons of bhakti, which are knowledge and renunciation, to be also there with us. И также, ну, бхакти сопутствует двое сыновей. Это knowledge and association. Knowledge and renunciation. Renunciation, vairagya. А. Знание и отречение. То есть знание и отречение. Это два как бы спутника бхакти, которые должны также в нашем сердце поселиться. Knowledge and renunciation are the two sons of bhakti. То есть знание и отречение это два сына бхакти. Wherever there is bhakti is there in the heart, then knowledge about Krishna is automatically there, and then renunciation from the mundane world will be naturally there in the heart. То есть если в нашем сердце есть бхакти Кришне, да, то автоматически знание о Кришне изойдет из нашего сердца, и отречение к этому материальному миру также автоматически будет происходить. So Narada Muni started narrating an incident to four Kumaras. Narrating incident. Narada Muni narrated a story, a history to something which has happened recently to four Kumaras. И Narada Muni стал как раз вот рассказывать историю четырем кумарам о том, что произошло. Narada Muni was traveling throughout the whole world. Narada Muni путешествовал по всему миру. He went to all the throughout the earth. He was traveling and he was witnessing activities of the living entities. То есть, когда он путешествовал, он был свидетелем деятельности, которую совершают живые существа в этом мире. And he saw how people were affected by Kali Yuga. И он видел, как люди погружены вот в эту калиюжную деятельность, калиюгу полностью погружены. He saw people had no interest in Krishna consciousness. То есть он увидел, что у людей вообще нет интереса никакого к сознанию Кришны. Even he went to so many tirthas. Даже когда он посетил много тирх. And he saw that people were not interested there as well. Даже там люди не интересуются никаким образом. So finally he went to so many tirthas, so many places, holy places, and then he finally came to Vrindavan. И когда вот он все эти тирхи посетил, святые места, в конечном итоге он пришел в Вриндаван. When he came to Vrindavan, he saw a very astonishing thing. И когда он пришел в Вриндаван, он увидел тоже такие непонятные вещи. He saw a very beautiful girl was sitting on the banks of river Yamuna. Он увидел, что такая очень красивая девочка сидит на берегу Ямуны. And he saw two old people were sitting on her lap. И также sleeping on her lap. И также он увидел двух on her lap.
Two old people were sleeping on her lap. Он увидел, что двое также пожилых людей спят на ее коленях. Old people means aged, aged people. Очень пожилые люди, пожилые люди. And he saw that so many other ladies were serving this beautiful girl. И также он увидел, что очень много людей служат вот этой девочке, красивой девочке, женщин. So Narad Muni was very amazed, and he went further, and he asked, "Who are you?" И Narad Muni был очень удивлен. Он подошел к ней и спросил, кто ты? And who are these two old men sleeping on your lap? И кто эти двое пожилых людей, спящих у тебя на коленях? And who are these hundreds of ladies who are serving you? И кто эти сотни женщин, которые тебе служат? Immediately seeing Narad Muni, that girl stood up. И как только они увидели, когда она увидела Narad Muni, она тут же встала. Said, I am Bhakti. Сказала, я Бхакти. And these two are my sons, knowledge and renunciation. А это двое моих сыновей, знание и отречение. And all these ladies are the different rivers. И все эти женщины — это разные реки. And they are serving me. И они служат мне. And then she said, look at my situation, Naradji. I am young and my children are old. Смотри, какая ситуация, Нарададжи. Вот я молодая, совсем юная, а мои сыновья пожилые. I took birth in South India. Я родилась в Южной Индии. In Dravida Desh. In Dravida Desh. There is a place south of Kerala is Dravida Desh. Есть Kerala. Такое место на юге, Dravida Desh называется. That is a place where was born Рамануджачарья. А, это место, где родился Рамануджачарья. And then she said, then Bhakti said that I grew up in Karnataka. Bhakti Devi сказала, но выросла я в Карнатаке. So Madhvacharya was born there and he helped Bhakti Devi to spread everywhere. Madhvacharya родился как раз в этом месте, но распространил Бхакти повсюду. And then she said that I was flourished in Maharashtra. Flourished means My fame increased in Maharashtra. Но в Махараштре моя слава достигла, как сказать, полной степени расцвела, то есть я расцвела там. So all these three places are very famous for saintly devotees. И вот эти три места, они очень знамениты среди святых мудрецов и преданных. And huge amount of preaching was done in the past. И в прошлом там было совершено очень много проповедей. But Bhakti said, as I came to Gujarat. И Бхакти сказал, ну когда я пришла в Гуджарат. Hypocrites, they caught me. Лицемеры, они меня как бы сковали. And so many pretenders, they started following in the name of Bhakti. И столько стало притворщиков, которые стали под именем Бхакти что-то вот делать не то. So I became old. И я стала пожилой, старой. And I was not able to flourish properly. И я не могла вот цвести должным образом. But then I came to Vrindavan. И потом, когда я пришла в Вриндаван. And Bhakti naturally is dances there in Vrindavan. И вот как раз во Вриндаване вот Бхакти естественным образом стала прям танцевать там. So as soon as I came there, I was regenerated. I became again very youthful. И когда я пришла сюда во Вриндаван, я опять стала молодой и прекрасной. But my two sons, knowledge and renunciation, they are still old. Но вот два моих сына, знание и отречение, я по-прежнему остались пожилыми, старыми. So Bhakti Devi asked Naradji, why is this my situation? И Бхакти Деви спросил Нараджи, вот почему у меня такая ситуация сейчас? Then Narad Muni said, this is because of the age of Kali. И Narad Muni ответил, это потому что влияние века Кали. And this is the effect of Kali Yuga. That is, this is your situation. И вот твоя ситуация — это как раз вот эффект Кали Юги. But because you are in Vrindavan and Bhakti is the natural activity in Vrindavan, that's why you are very youthful. Но так как ты находишься во Вриндаване и это является местом, где Бхакти естественным образом, поэтому ты вот такая вот прекрасная и красивая. But in Vrindavan also, if one does not hear Krishna Katha. И во Вриндаване также, если кто-то не слушает Кришна Катху, then knowledge and renunciation will remain old. Поэтому и знания, и отречения, они стареют и как бы не имеют силы, то есть они как такие дряхлые просто. So when one has to, even in Vrindavan,
if someone stays in Vrindavan also, he has to engage himself always in hearing about Krishna. Поэтому кто-то, если приезжает во Вриндаван, он также должен посвящать себя именно слушанию о Кришне. Only then can he always be aware of the transcendental knowledge of Krishna, and also he will develop renunciation from the material world. То есть, если он будет постоянно вот слушать о трансцендентных деяниях Кришны, он сможет развить себе вот это отречение от материального мира. So Narad Muni said, "Don't worry, I will give you a solution." И Narad Muni сказал: "Не переживай, я дам тебе решение твоей проблемы." So Narad started chanting Vedic mantras. И он начал, Narad стал воспевать ведические мантры. He started chanting so many Upanishad mantras from the Upanishads and other Puranas. То есть он стал повторять мантры с Упанишад, с Пуран, то есть очень много мантр. Махабхарат. Махабхарата. Everything he chanted. И все это он воспевал, повторял. To bring them back to consciousness. This both. Yes. И он это делал для того, чтобы как раз вот вот этих двух сыновей Бхакти вернуть как бы в сознание. But nothing happened to them, they were still old. Ну, ничего не происходило, они по-прежнему оставались старыми. When they heard about Mahabharata, they just woke up, yawned, and then again went back to sleep. Когда они услышали о Махабхарате, они так проснулись, что-то как бы встрепенулись, но потом опять заснули. So Narad Muni was bewildered that even after chanting the Vedic mantras, all the way, even chanting the Upanishad mantras and so many other mantras, still knowledge and renunciation are asleep. Narad Muni пришел к такому выводу, что даже после повторения стольких мантр, и Панишад, и Пуран, и все, по-прежнему и знания отречения, они не просыпаются. То есть... At that time the demigods, they came and told Narada, "Oh, Narad Muni, please do some auspicious activity." И в этот момент пришли полубоги и сказали Нараду Муни, что, пожалуйста, Нарада, ты сделать должен какую-то особую вот, мантру, особую деятельность. So this... So Narad Muni asked for auspicious activity. Какую-то особую деятельность Narad Muni спросил. So chanting of the Vedic mantras is inauspicious activity. А что, разве повторение ведических мантр это не особая деятельность? What are the demigods talking about? О чем вообще полубоги говорят еще? So Narad Muni thought. И Narad Muni вот так думал. And he couldn't come to conclusion. И в конечном итоге пришел к такому заключению. So he decided, let me go and ask the other sages. И что нужно пойти пообщаться с другими мудрецами. So Narad Muni used to go to the ashrams of so many other sages. И он пошел по ашрамам вот многих мудрецов. And he asked them, so what is the solution for bhaktis? Bhaktis to sons, knowledge and renunciation to flourish again. И вот он начал у них спрашивать, какое же решение для вот этих двух сыновей бхакти, знания и отречения, как их обратно вернуть к жизни, сделать юными. And the sages were bewildered themselves. They were saying, Narad Muni is asking us. И мудрецы также были удивлены, что Narada Muni у нас спрашивает. If Narad Muni doesn't know the answer, how will we know the answer? Если у Narada Muni нет ответа, как мы можем ответить? So some of them said, "Excuse me, sir, we can't answer your question." Некоторые из них сказали: "Извините, пожалуйста, господин, мы не можем ответить на ваш вопрос." It's very bewildering. It is very, very confusing for us. А, это очень-очень, то есть для нас это просто, ну, за гранью. Возможно, мы сбиты с толку, мы не знаем ответа. And so some of the sages, they used to, as soon as they used to see Narad Muni coming to their ashram, they used to disappear. Некоторые мудрецы вообще просто, когда увидели Narada Muni, что он в их ашрам пришел, они просто исчезли. Because they were not able to show their face to them. Потому что, ну, как бы они даже не готовы были с ним лицо к лицу встречаться, то, что говорит. So then Narad Muni thought, what is the solution? И Narad Muni все-таки спрашивал, какое же решение? So he decided, let me go to the Badrika Ashram. He's deciding. Narad Muni decided, let me go to Badrika Ashram. И Narad Muni решил, вот надо мне в Badrika Ashram пойти. Because Lord Narayana, they stay there. Потому что там Господь Наранараяна, Риша, он там находится. And I will ask them. И я спрошу у них. Because they are Mahamuni. Потому что они Махамуни. So as soon as Narada was going there, I mean, that is the time when four Kumaras met Narad Muni. И вот как раз тому времени, как бы Нарада встретил четырех Кумаров, и он как раз пришел туда. And the four Kumaras said, "Yes, because you are a devotee of the Lord and you want to establish bhakti in the hearts of everyone, that's why you are tensed." Вот поэтому ты
действительно преданный Господа, потому что ты хочешь установить бхакти в сердце каждого, поэтому ты беспокоишься об этом. So this is very appropriate. This is very appropriate for you that you're so much concerned about preaching. Да, это очень естественно для тебя, потому что ты вот так вот беспокоишься о проповеди. But we don't understand one thing, Narad-ji. We don't understand one thing. How don't you know what is the solution? Но мы так и не можем понять, Нарададжи, почему ты не знаешь, какое же решение? You're the Acharya. Ты же Ачарья. Oh, Бхакти. Ачарья Бхакти. And he said, that is all okay, but what is the solution? Да, он говорит, все это хорошо, но какое же решение? Then four Kumaras reminded them, do you remember when the Vedavyas, when he was so sad, he was dissatisfied after writing so many literatures? И четверо кумаров напомнили Нараде как раз вот эту историю, когда Вьясадева тоже был неудовлетворен, когда он написал много вед, много разделов, но был неудовлетворен. So you went and told something to Vedavyas. Ты Нарада ему. Yes. И они сказали ему, ты должен пойти и сказать об этом вот. Four Kumaras said, Narad Muni, you went and guided Vedavyas. Да, они ему напомнили, ты же сам, Нарада Муни, ты сам наставлял Вьясадеву в этом, давал ему знания как раз о Бхагавате в этом. So Bhagavatam is the solution? Ну, тогда Бхагаватам это решение? Four Kumaras said yes. Да, четыре Кумара сказали да. Shrimad Bhagavatam is the solution. Shrimad Bhagavatam это решение. But then Narada said, how? И Нарада же сказал, а как? Как это решение будет проявлено? Shrimad Bhagavatam is also from the Vedas. Потому что Shrimad Bhagavatam тоже исходит из Вед. So how it is going to help bhakti, bhakti's children? И как это может помочь детям бхакти? Это же тоже часть Вед. So they said, Narada, four Kumaras said, that there is a tree. И четыре Кумара сказали, ну вот смотри, есть дерево. And in the tree there is a rasa is there, that ras is there in the tree. Ras, what in ras? The juice is there in the tree. Ну да, вот и в дереве есть, то есть раса, да, вкус или сок. But if you try to taste that juice by eating the leaves of the tree, you will not get that sweetness. Но, говорит, если ты просто вот, ну, с листьев будешь пытаться брать этот вкус, это не даст тебе такую сладость. Only when it comes in the form of a fruit, then we can taste the sweetness of that tree. То есть только когда мы возьмем вот зрелый плод, вот, и съедим этот плод, тогда это может нам дать вот эту всю суть и весь вкус этого, как бы, сладость этого дерева. Correct. Понятно? If you try to eat branch, that bark of a tree, we will not experience the sweetness. Если мы будем там кору пытаться есть там или ну что-то ветку, то есть это не даст нам сладости. If we take out the leaves and start eating leaves, we can't taste the sweetness. Даже листья, если мы начнем есть, мы тоже сладость не почувствуем. Only when the fruit is there and if you eat that mango fruit, then you will say. Только когда мы попробуем настоящий плод, как вот как манго, например, тогда мы по-настоящему вот вкус вот этот ощутим сладость. So similarly, four Kumaras saying Bhagavatam is like that. Ну вот то же самое Кумара сказали, что то же самое и с бхакти происходит. Bhagavatam is the essence of all the. Извиняюсь, Bhagavatam. Bhagavatam is the essence of all the literature. И Bhagavatam это как бы квинтэссенция всей ведической литературы, заключение. And it is the matured fruit of the Vedic tree. И это зрелый плод ведического знания. Then he said that sugar is there in the sugar can. They said. Four Kumaras said that sugar is there in the sugar can. Sugar can stick is there. The sugar is there in that, right? И четверо кумаров еще привели такой пример, что смотри, вот сахар же он находится в сахарном тростнике, да, вот в этих палках. Он там уже есть, этот сахар. But it has to be extracted. Ну, чтобы его нужно оттуда получить, как бы добыть. And when it is extracted, then it is sweet. И вот когда вот его добыли, вот это вот и есть сама сладость. Then it is sweet to hear. Otherwise, if you directly try to eat it, then it will give us trouble to the mouth. Если ты просто эту палку съешь тростниковую, то ничего хорошего ты не получишь, кроме как проблемы у тебя будет во рту просто и все. And the Narada Muni said, okay. И Нарада Муни сказал, хорошо. Narada Muni said, can you please recite the Shrimad Bhagavatam, whole Shrimad Bhagavatam to me? Recite. Yes. Нарада Муни тогда сказал четырем куварам, хорошо, я согласен, вы не могли бы мне теперь
рассказать Шримад Бхагаватам, весь Шримад Бхагаватам. So with their everybody's consent, Narada took four Kumaras to Haridwar, and that Haridwar is a place in Haridwar on the banks of Ganges. There is a place called Anand Ghat. That is the place where first Bhagavatam seminar took place. То есть получается надо. In Haridwar. В Харидваре. There is a place called as Anand Ghat. Есть такое место, которое называется Anand Ghat. And that is a place where the first seminar on Bhagavatam was done. Это место, где впервые был дан семинар по Шримад Бхагаватам. And so four Kumaras they spoke for 7 days Шримад Бхагаватам до Нараджи. И вот там вот как раз четверо кумаров 7 дней давали семинар для Нараджи по Шримад Бхагаватам. Шукдев Госвами spoke to Maharaj Parikshit, but later on as then four Kumaras also spoke to Nараджи. Шукадев Госвами для Махараджа Парикши также давал вот такой 7-дневный семинар, но это было позже. So, now everybody went there, and so many other demigods, and all the Puranas, all the Upanishads, they all came in their personified forms. И вот в это место, где Шримад Бхагаватам этот давался, пришли все полубоги, Упанишады, в личностной, персонализированной форме, и вот находились там непосредственно. And all of them sat in their all the different respective places, and everybody heard Shrimad Bhagavatam from four Kumaras. И вот они как бы находились все эти уважаемые личности, они слушали Шримад Бхагаватам от четырех кумаров. And then the four Kumaras they simply started glorifying or saying the glories of Shrimad Bhagavatam. И вот четверо кумаров они стали прославлять славу Шримад Бхагаватам, святого Шримад Бхагаватам. And simply when they started speaking about Шримад Бхагаватам, at that time bhakti appeared there immediately. И вот когда они прославляли Шримад Бхагаватам, да, тут в это же время явилась бхакти. In the Шримад Бхагаватам, the third verse, it says that Шримад Бхагавате Махамуни Круте Кимва Паререшвара Садья Ридая Варудьятра Крути Би Сушру Субхисдакшанат. It says that when one develops a greed in the heart to hear about Shrimad Bhagavatam or desire to hear about Shrimad Bhagavatam, third verse, yes. When one develops a desire to hear about Shrimad Bhagavatam, если кто-то развивает желание слушать Шримад Бхагаватам, hear about Krishna, слушать о Кришне, at that very moment, и в этот самый момент, Krishna agrees to get bound up by that devotee. Krishna agrees. Accept. Yes, Krishna is ready to get bound up in his heart. Krishna готов как бы войти в его сердце. Simply when one desires to hear Bhagavatam. Просто даже когда человек желает слушать Бхагаватам. What to say about someone hears Bhagavatam? Что уже говорить о том, кто уже слушает Бхагаватам? Reads it every day. И читает его ежедневно. And makes Shrimad Bhagavatam as one's life and soul. И сделал Шримад Бхагаватам своей жизнью и душой. So Krishna will certainly be captured by him. Естественно, Кришна естественным образом будет привлечен этим человеком. So, this way, Narad Muni, he brought Gyan and Vairagya to consciousness. And not only consciousness, but they all appeared, Narad Bhakti Devi appeared with the two sons in that assembly. Вот таким образом, Нарада Муни вернул к жизни Гьяну и Вайрагью, двух сыновей Бхакти. They appeared. In that assembly where they were speaking Bhagavad Katha, Bhakti Devi appeared with the two sons and with very youthful forms. И вот как раз вот в этот момент, когда шла вот эта Катха Бхагаватам, они Бхакти Деви явилась со своими сыновьями, и они были уже в юных, красивых формах. So then Narad Muni requested the four Kumaras, you have told everything, but can you tell us a history of any live example of this glories of Bhagavatam? Narada Muni asked. Four Kumaras. То есть Narada Muni попросил четырех кумаров. Can you give us a live example? Can you give a recent example? How has Bhagavata benefited someone? Можете ли вы мне рассказать живые примеры о том, как вот Бхагаватам дает реальную пользу на практике? So the four Kumaras they said. И четыре кумаров сказали. There was a Brahmana. Был один браман.
His name was Atmadev. Его имя было Атмадев. He was very, very rich brahmana. Он был очень-очень богатым брахманом. And he was very, very wealthy. Он был очень таким очень здоровым. He had a very beautiful wife also. Также у него хорошая жена была. But he had one problem. Но у него была одна проблема. Although he had a lot of wealth, although he had a beautiful wife, but he had no children. У него все это было: жена, дети, здоровье, но у него не было детей. So he was always very sad. И он всегда был как бы в печали, обеспокоен. So this Atmadev Brahman, he did everything in the world, to all the yagyas, all the sacrifices, he gave so much donations to everybody, but still, with all their blessings also, he couldn't get a son. Ну, то есть, вот он, этот Атмадев Брахман, он все сделал, все яги, все жертвоприношения, раздал там пожертвования, собрал все благословения, какие только мог, но у него не было так до сих пор сына, ребенка. So this Brahmana, he said, what is the use of this life? И он пришел к такому пониманию, вот этот Брахман, а в чем тогда вообще польза этой жизни? Let me die. Наверное, мне лучше умереть. So he goes to forest. И он пошел в лес. And he was just roaming, wandering like anything. He was just wandering in the forest. И он просто ходил там, бродил в этом лесу вообще полностью. And that time he saw a sannyasi. He saw one sannyasi. И вот в этот момент он увидел sannyasi. And as soon as he saw that sannyasi, he said, "Sannyasi is there." So he went and he offered his pranams to him. И когда вот он увидел этого sannyasi, о, sannyasi, и естественным образом подошел и предложил свои пранамы этому sannyasi. And Atmadev Brahman started crying in front of that sannyasi. И этот Атмадев Брахман стал просто плакать и как бы выражать вот свои чувства sannyasi. And he said, "O sannyasi mahashay, I have a big problem in my life." Sannyasi, у меня такая проблема, большая проблема в моей жизни. Big problem? You look fine to me. Большая проблема? Ты мне говоришь? You look very wealthy. Ты очень хорошо выглядишь, очень здоровым. What is the problem? Какая проблема у тебя? I have no son. У меня нет сына. That's good. Это ж очень хорошо. So that's good. Это хорошо? How come that's good? Как это может быть хорошо? There is no son. There is no spice in my grahastha life. Если нету сына, нету и как бы соли и специй в моей семейной жизни. I'm not able to enjoy my grahastha life. Я не могу так наслаждаться своей жизнью грехастхи, своим сыном. I want a son. Я хочу сына. So please help me get one. Пожалуйста, хоть одного дай мне. Помоги мне хоть одного сделать. Sannyasi said, you just take sannyas like me. Саньяси говорит, да ты тебе саньясу надо принять, как и я. Then he said, then Atmadev Brahman said, you are a nastic brahmachari, it looks like. You are a nastic brahmachari, you won't understand the happiness what is there in grahastha life. И вот этот Атмадев Брахман говорит, ты же настик брахмачари, естественным образом ты не можешь понять, в чем вот счастье семейное грехастха ашрама. You just give me some, do something so that I can get a son. Ты просто скажи мне, что я должен сделать, чтобы вот я сына мне получить. And then the sannyasi looked at that brahmana and he said, forget about this birth, for next 7 births you cannot get a son. И он ему сказал, говорит, посмотрел так на него и сказал, забудь о том, что ты хочешь, в этом рождении ты не получишь, и в следующих 7 рождениях ты тоже не получишь сына. And as soon as he heard that, he became very, very happy. И когда он это услышал, он стал очень счастливым. If this sannyasi can see my 7 births, then he can give me a son also. Если этот sannyasi может видеть мои 7 жизней, значит он и сына мне может дать. So he caught hold of his feet very tightly. И он так схватил его стопу очень сильно прям. And he said, I want a son. Я хочу сына. And then that sannyasi he got fed up. И sannyasi пришлось сдаться. And he took out a fruit from the tree. И он взял вот такой плод с дерева. He prayed to Krishna. Начал молиться Кришне. And then he gave that fruit to that brahmana and he said, "Okay, give this to your wife, and by the mercy of the Lord, she will deliver a baby." И вот он отдал этот плод этому брахману, сказал, "Отдай это своей жене, пусть она съест, и вы получите ребенка." But remember, you're trying to change your destiny. Но запомни, ты сейчас попытался изменить свою судьбу. And this is going to cause lots of disturbances in your life. И это будет причиной множества плохих событий в твоей жизни.
Oh, that is okay, no problem. Да, не, вообще не проблема, не проблема, все хорошо. I will get a son, right? Главное, что у меня сын же будет, да? Yes, yes, you will get a son. Да, да, у тебя будет сын. So, now he came home with a very joyful and very happy mood. И вот он вернулся домой в очень приподнятом и таком прям настроении очень хорошем. And he gave this fruit to his dear wife. И он дал этот плод своей дорогой жене. The wife was not little abnormal. И вот жена тоже как бы немножко в таком ненормальном состоянии находилась. She saw that fruit and said, "Oh my God." И она видела этот фрукт и сказала, "Oh my God." If I eat this fruit, I'm going to become pregnant. И если я съем этот плод, я забеременею. Because she had faith in that. She was a brahmani, so she had faith. Так как она была женой брахмана, у нее была вера. But she was very crooked-hearted. Crooked. She was crooked. Crooked means cheater. Cheating. Но у нее сердце было такое немножечко, как бы она такая обманщица была, то есть лицемерная немножечко. Crooked means she was she did not want a child. То есть она на самом деле ребенка не хотела. То есть вот ее лицемерие заключалось в том, что она не хотела ребенка. But now she is going to pretend, so doing, gives, try to give some reasons. И она пыталась вот в этот момент найти какие-то причины, чтобы не как раз не беременеть. So first thing she said to her husband. И вот первое, что она сказала мужу. I will eat it on my own time. You kindly go now. Ты уходи сейчас, я потом съем в свое время и съем этот плод. And Brahmana thought, oh good. Хорошо, Брахман сказал, хорошо. And he said, take bath and then do everything and then eat it. Давай вот прими душ там, сделай все необходимое и скушай. So this Atmadeva Brahman was happy, but now this his wife was very sad. И вот Атмадев-то как раз был очень счастлив, а вот жена, наоборот, она очень расстроена была. His wife was thinking that if I eat this fruit. И вот его жена подумала, если я съем этот плод. And if I get a child, if my stomach will grow. И вот мой живот вырастет. And if there is a dacoits attack the village. If any dacoits attack our village. What means dacoits? Dacoit means gundas. Some warriors. So, yes, if some troublemakers they attack our village. И вот если кто-то, какие-то там разбойники, негодяи нападут на нашу деревню. Everybody will run except for me. И все убегут, а я не смогу. I will be stuck. Потому что я застряну просто. And everybody will run. И все убегут, а я не смогу. And she started thinking that, what if this son doesn't come out for so many years, like Shukdev Goswami? И она так подумала, так может быть лучше этот сын вот столько времени он не будет выходить, как Шукадев Госвами. She has heard from the sadhus that Shukdev Goswami stayed in the womb of his mother for 16 years. Да, она слышала от саду, что Шукадев Госвами 16 лет находился в чреве матери и не выходил оттуда. And what if this son is also like that and he stays for so many years and doesn't come out? They won't. She won't. Yes, she was saying that if I eat this fruit and that stomach grows and the sun doesn't come out for 16 years, what will be my situation? Она так подумала, что а вдруг вот то же самое произойдет со мной, 16 лет я с животом буду ходить, и он не будет уходить, и что будет со моей жизнью? So better I should not eat this fruit. И поэтому лучше не есть этот плод. So she called her sister. И она вот сестру позвала. What is the solution? Какое же решение, сестренка? Now her sister was pregnant. А вот ее сестра как раз беременная была уже. She said that no problem. Она сказала, вообще не проблема. My give my husband some money. Ты просто моему мужу дай немного денег. And we will give you this child to you. И мы тебе ребенка вот отдадим. But this should be a secret. Но это будет секрет. Every week you should increase your number of saris on yourself and somehow manage to grow your stomach. And stay away from your husband. Ну и просто ты вот будешь сари так одевать, там набивать себе живот какой-то тряпками, чтобы у тебя как бы живот вырастал, и будешь как бы подальше от своего мужа держаться, и он будет думать, что все нормально. So as soon as I deliver a baby, I will give it to you. И как только у меня родится ребенок, я тебе его отдам. And by this way, and you say that because of some reason there is no milk in your breasts, so I will come and feed him. Ну и я буду его приходить, и вот сестра говорит, sister, вот,
His sister was telling that I will come and give him my milk. И так как у тебя не будет молока, что ты по факту не беременна будешь, я буду приходить и буду давать свое молоко. So then this Brahmana's wife said to the sister, so what should we do with this fruit? Это и сестра Брахмана сказала, а что мы с этим плодом-то будем делать? Give it to the cow. Да, дай корове просто и все. Let us see if the cow will give the baby. Пусть у коровы будет ребенок. Let us see how powerful is that sadhu. И мы посмотрим, какая сила вообще у этого садху, что там получится-то в итоге. So they gave it to the cow. И она отдала корове этот плод. So after some time. Через некоторое время. This brahmana's wife, whose name was Dhunduli, she gave, she everything went as per the plan. И вот она, это жена брахмана, которую звали Дундули, она вот как раз по этому плану так все и сделала. And the Atmadev Brahman, he did not find out what was wrong. И Атмадев, естественно, он так и не догадался, что произошло-то, что не так. So this his brahman, this brahmana's wife's Dunduli's sister, she gave birth to a boy. И вот Дундули, сестра этой Дундули, она как раз отдала ей ребенка, мальчика. And she came and delivered the boy to his sister, to her sister, and then it was declared that Atmadeva Brahman's wife gave birth to a baby boy. Ну и вот когда она принесла этого мальчика, вот как бы они как бы утвердили то, что у этого брахмана уже его жены родился мальчик. So Atmadev Brahman gave a big feast in the village. И Атмадев Брахман, он огромный пир закатил вообще на всю деревню. Gave lots of charity. Много пожертвований. And they were all celebrating that Atmadev Brahman finally has a baby boy. И все праздновали, наконец-то у брахмана Атмадева появился мальчик в семье. Родился мальчик. After 3 months. И через 3 месяца. The cow gave birth to a boy. The cow gave birth to a boy. И через 3 месяца вот эта корова родила тоже мальчика. And Atmadev Brahman was very said, oh my God, how is that possible? Atmadev Brahman просто был поражен, как это возможно? So he also celebrated the birth of that boy. И он также вот праздновать стал это рождение этого мальчика. So the boy which was born from the cow, he gave him the name Gokarna. И вот мальчик, который родился у этой коровы, ему он дал имя Гокарна. Because he had ears of a cow in the body of a human. И потому что у него были уши коровы, а тело человека. And because he was born from the fruit of the sadhu, he became very very devoted to Krishna. И потому как он вот родился от этого плода, вот этого дерева, он был преданным Кришне, стал. And this boy, which was an exchange offer, became was called as Dhundukari. This boy, the other boy, was was born from their sister. Да, мальчик, который родился от сестры вот этой женщины. His name was Dhundukari. А его имя было Dhundukari. And he became a dacoit or a big plunderer. He used to kill people, he used to beat people, he used to kidnap people, and used to all those things he used to do. То есть он как раз вот с обратными качествами был человеком, таким негодяем просто. Убивал, грабил, обманывал, и, то есть, в общем, такой был человек. This Atmadev Brahman, he tried his best to teach his son, Dhundukari, about good things. И вот этот Атмадев Брахман, он делал все, что он мог только, чтобы научить вот этого своего сына лучшим качествам, лучшим... But he was very, very naturally attracted towards all the nonsense things. Но он естественным образом просто как вздор это все отрицал просто и все. So Atmadev Brahman got fed up. Atmadev Brahman got fed up. И уже Atmadev Brahman, он уже как бы сдался, уже принял все как есть. And he became such a nonsense person that he married 5 prostitutes. Who? Dhundukari? Yes. И вот этот вот сын Дундукари, он таким был вот невежественным просто, что он женился на 5 prostitutes, yes. на 5 проститутках. And he kicked out the brahmana and his guru, his own his father and mother from the house. И он выгнал своего собственного отца и мать из дома. So his father went looking for Gokarna, because Gokarna never used to stay at home. Gokarna always used to travel and preach. He was a brahmachari. И вот этот вот Атмадев Брахман пошел искать Гокарну, и так как Гокарна, он не жил в доме, он проповедовал, точнее, странствовал как брахмачари. Gokarna was very, very devoted. И вот Гокарна, он был очень-очень предан. And Dhundukari was a big rascal. А Дундукари, соответственно, был большим негодяем.
And Dundukari, he tried his Dundukari, then he married the prostitute and he was trying to satisfy all the prostitutes by earning money by different means. Ну, так как он был женат на проститутке, то есть он, соответственно, он тратил, то есть делал все, чтобы удовлетворить вот эти все потребности ее. And then one fine day. И в один из прекрасных дней. The wives of the, all of the Dundukari. Все эти жены вот Дундукари. All the five prostitutes they had a meeting. Все эти пять проституток они встретились. Сходка у них была. They said amongst themselves. They talked among themselves. Они друг с другом стали вот общаться. That our husband is earning money by all the wrong ways. И то, что они начали говорить, что наш муж тратит деньги не по назначению. And if the king finds out that all how he has collected the wealth, then he will kill him or he will put him to jail. И если царь узнает вот этого места, как он тратит эти деньги, то он просто его в тюрьму посадит. And all the wealth. И все богатство, все which he has collected, will go to the king. Которое он накопил, уйдет просто к царю. Why don't we kill him? Надо нам, может быть, мы его убьем? And collect all and take our share and we go away. И просто возьмем свои, как говорится, деньги и уйдем. So all of them they agreed. И они все согласились. And they killed the Atmadeva Brahman. И они убили Атмадева Брахмана. That same house. Sorry, Dundukari. И они убили Дундукари вот этого в его собственном доме. They killed Dundukari in the same house, but still he was not dying. И они его убивали, а он не умирал почему-то. They put charcoal in his mouth. Coal, burning coal in his mouth. То есть у него такой, как сказать, burning coal? Fire in his mouth. То есть у него как агония была что ли во рту, то есть у него огонь горел. Burning wood. Горящее дерево горело во рту. And they killed him. То есть они убили его таким образом. They tied him his hands and legs, and then they put the burning wood on his mouth, and then he killed them. То есть они как бы распяли его, руки, ноги держали и кинули ему горящее дерево в рот и вот таким образом убили его. And they buried the body of Dundukari in that own house, and one by one all the prostitutes they killed. They burned. They buried the body in that same house, and all the prostitutes went away. То есть они оставили это тело в доме и ушли, в общем. And somehow the villagers they found out that Dundukari is dead. И каким-то образом узнали вот эти жители деревни, что Дундукари мертв. So this message it went and reached Gokarna. И вот эта вот новость она дошла до Гокарны. So Gokarna he went to Gaya. Gaya is a place. Yes. Gaya is a place where all the Shraddha ceremonies are performed. И вот как раз Гокарна. Went. Gokarna went to Gaya to perform Shraddha ceremony for okay. his brother. И вот Гокарна, когда узнал об этом, он пошел в Гаю, это место, где совершаются вот эти церемонии Шрадхи, то есть погребальные церемонии. Он туда пошел, чтобы совершить вот эту церемонию за своего брата. And Gaya is a very special place. One who does sacrifice there for the departed soul, then he will be delivered. И вот это Гая место, оно очень особенное, потому что если кто-то совершит эту церемонию за вот эту душу, то она обязательно получит освобождение. But then, so he performed the sacrifice and then he came to his village. Gokarna came to his village. То есть он вот совершил это жертвоприношение и вернулся обратно в свою деревню. And he stayed in that same house. И остановился вот в этом же доме. And there Dundukari was there in the form of a ghost. И Дундукари в этом доме тоже находился, но только уже в форме призрака. So Dundukari appeared in front of Gokarna. Dundukari in the ghostly form, he appeared in the front of Gokarna. Дундукари прям появился за спиной, как спик, когда, как дух, появился перед, буквально перед Гокарной. And he wanted to speak to Gokarna. И он хотел поговорить с Гокарной. But he was not able to speak because he had an airy body. Так как он был в тонком вот этом теле духа, он не мог с ним поговорить. So he was very sinful person, so he was not able to talk also. То есть он настолько был греховной личностью, что у него даже не было возможности говорить, он не мог говорить.
So Gokarna, he took out Gangajal, sprinkled on him. И вот Гокарна взял Гангаджал, то есть воду Ганги, и брызнул в него. And then he got ability to speak. И у него появилась, тут же появилась способность говорить. And then he started saying, "Oh my dear brother, I am Dundukari." И он говорит, начал говорить, дорогой, ой, мой дорогой брат, я Дундукари. Please save me. Пожалуйста, спаси меня. Please help me. Пожалуйста, помоги мне. And Gokarna said. Гокарна сказал. I did sacrifices for you in Gaya, and still you are not delivered. Я сделал для тебя жертвоприношение в Гае, ты до сих пор не получил освобождение. Then he said. I am such a sinful brother, I am such a sinful person that if you do thousands of such sacrifices for me, I cannot get delivered. Дундукари сказал, я настолько грешный, я вообще настолько негодяй, что даже если ты 1000 жертвоприношений совершишь, я все равно не получу освобождение. Please help me. Пожалуйста, помоги мне. And Gokarna said, okay. Гокарна, хорошо, хорошо. Try to find out some solution for you. Я попытаюсь найти для тебя вот решение. So next day, Gokarna invited all the brahmanas. И на следующий день Гокарна пригласил всех браманов. Who are expert in so many Vedic literatures. То были они были экспертами практически во всей ведической вот литературе. They had a big meeting. И была большая встреча такая. And they were all looking into their scriptures. И они все сидели вот так лопатили писания, что-то искали там. This was a tradition. I mean, there is to be a big assembly of the brahmanas. And whenever there is a question, all these brahmanas used to look into their respective scriptures. Это вот такая традиция, что когда какая-то серьезная проблема, кучу браманов собирают, и они начинают вот в писаниях искать решение этой проблемы. Like we do graduation. Graduation in school, university. Вот так же, как у нас вот образование в школе, в университете происходит. So in graduation there are some specializations. И вот как говорится, определенные есть специализации, то есть профессии, да, по в обучении. Some does graduation in chemistry, some does graduation in physics, some does graduation in different subject matters, become expert. Кто-то обучается в химии, кто-то в физике и так далее. Вот такие вот направления есть в обучении тоже в образовании. So here. Their brahmanas were expert in different literatures. И вот также эти браманы, они тоже были специалистами в разных вот этих вот отделах. So they all came to conclusion. И все они пришли к выводу. That if Dundukari cannot be delivered by performing shraddha in Gaya, then he cannot be delivered. Они решили так, что раз ему и шрадха не помогла, то ему ничего не поможет. Он не сможет получить освобождение. And they said. But we can suggest one solution. Но они также сказали, что у нас есть одно решение. You can ask Sun God. The Sun God is a witnesser of everybody. Ты можешь обратиться к сыну Бога Солнца. And you are qualified enough to ask Sun God. Он помогает всем, и если у тебя есть квалификация к нему обратиться. So you can ask Sun God. Ты можешь обратиться к нему. If he knows of a solution. И он должен знать решение. So he agreed, and then Gokarna prayed to the Sun God. And he requested Sun. He stopped Sun God and requested, and he said, "Please, what is the solution to deliver my brother?" И вот Гокарна стал молиться искренне очень Богу Солнца и спрашивать, какое же решение для моего брата. Yeah. So Sun God said, "Please arrange a very nice seminar and recite the same Bhagavatam which was recited by Shukadeva Goswami to Maharaj Parikshit." И вот Бог Солнца сказал, пожалуйста, устрой замечательный семинар по Бхагаватам. Который Шукадева Госвами сказал Махараджу Парикшиту. And simply when Dundukari will hear about Krishna, his pastimes and activities of different incarnations, and his then he will become purified and he'll get delivered. И просто благодаря тому, что он будет слушать о Кришне, о его различных воплощениях и деяниях, он естественным образом очистится и получит освобождение. Нашта праешу абхадрешу нитям бхагавата севая. All the contaminations in the heart will go away simply by hearing Bhagavatam every day. То есть, если вот как раз этот стих, что просто благодаря ежедневному слушанию Бхагаватам вся нечистота сердца, она естественным образом просто уходит. So big program was arranged. И большая программа была организована. And so many people they gathered to hear Bhagavatam. Много людей пришло послушать Бхагаватам. Dundukari's friends, you know, everybody. Ghosts. Not ghost friends.
Дундукари had so many friends who were also like him. Да, так как у Дундукари было очень много друзей, таких же негодяев, как он, и они пришли также послушать Бхагаватам. A drunkard has a drunkard association. Ну, все эти пьяницы там и так далее, которые с ним общались. So they're all good friends, you know? Ну, так как хорошие друзья у него, в общем, были. All drunkards are good friends. Все пьяницы, они все хорошие друзья. So similarly, Дундукари also had some good friends like him. Также у Дундукари были такие же друзья, как он. So when they heard that Дундукари has become ghost, so they became afraid. И когда они узнали, что Дундукари стал призраком, они все испугались. So they came to relieve themselves also, because they also don't want. They said to themselves, I don't want to become ghost. So let us sit in Bhagavad Katha. И когда они это поняли, они тоже пришли на Бхагаватам, чтобы как бы, ну, себя заодно тоже освободить, потому что никто не хотел духом становиться. So Gokarna, he appointed one person to ask questions. He appointed one person to ask questions on everyone's behalf. То есть Гокарна назначил одного человека, чтобы он задавал вопросы от слушающих. And he spoke the whole Bhagavatam. И он говорил весь Бхагаватам. And now Дундукари, who had an airy body, И вот Дундукари, тот дух, он имел такое вот воздушное тело, да, или тонкое тело. He cannot sit in a place because his body was subtle body, not physical body. Он не мог сесть вот где, потому что у него не было физического тела, он в тонком теле находился. So there was an arrangement made for him. There was a big bamboo stick kept there, and that Дундукари sat inside that bamboo stick. Такое вот решение нашли, что сделали такую, взяли большую палку бамбука, так как она внутри пустотелая, и вот туда Дундукари зашел в этот внутрь в этой бамбуковой палке. And this bamboo stick every day used to burst. И каждый день вот эта бамбуковая палка, она взрывалась. After bamboo stick had 7 knots. Так как у этой бамбуковой палки были вот эти 7 колен. And this katha was going on day and night. Так как эта катха, она 24 часа была, и день и ночь продолжалась. Bhagavad katha was going on day and night. То есть она Bhagavad katha была день и ночь. Non-stop, 24 часа. 24 hours. Yes, 24 hours going on. В общем, круглосуточно было. Just if you read Srimad Bhagavatam in 7 days, if you have to simply read Srimad Bhagavatam in 7 days, it will take you hours and hours. 16. So many hours it will take for you if you have to finish the entire Srimad Bhagavatam. Only with translations it will take you so much time. Ну, то есть, если мы просто будем читать Бхагаватам, if you read only verses, если будем читать только стихи, 18,000 verses in 7 days. За 7 дней мы можем прочитать вот эти 18 тысяч стихов. Просто стихов. So they were speaking day and night. И вот они говорили ночь, день и ночь, день и ночь. And each day. И в конкретный какой-то день. Each day. Каждый день, извиняюсь, каждый день. One bamboo, one knot of the bamboo used to burst. И вот в каждый день вот эта одна колено, она просто взрывалась бамбуковой вот этой палкой. Second day, second knot bursted. Third day, third knot bursted. In this way, all the 7 days, the 7th knot burst. Второй день, вторая ступень, третья ступень, и в конечном итоге на 7-й день полностью она последняя ступень, и вся палка она была разрушена. So as soon as the seventh knot busted. И вот когда вот эта седьмая ступень она была разрушена, взорвана. Дундукари appeared there in front of everyone in his form of an associate of the Lord of Vaikuntha. И вот на этот седьмой день Дундукари явился среди всех этих слушающих как житель Вайкунтхалоки. He had 4 arms. У него было 4 руки. And he offered his pranams to his brother. И он предлагал свои пранамы вот брату Гокарне. And thanked. И просил благодарил его. And then Дундукари started speaking. И Дундукари стал говорить. He started saying, "Oh, my dear brother, I want to say something." И мой дорогой брат, я хотел бы что-то сказать. What is the use of this body to make it so strong and stout if it is not utilized for hearing Srimad Bhagavatam? Какая польза в этом сильном, большом, красивом теле, если мы, находясь в нем, не можем слушать Шримад Бхагаватам? So he spoke on so many, so he glorified Bhagavatam. И он так много прославлял и говорил о Бхагаватам. And he said that simply by hearing Srimad Bhagavatam I perfected my life. И он сказал, что я просто благодаря слушанию Шримад Бхагаватам моя жизнь достигла совершенства. And then in front of everyone.
И вот среди всех присутствующих. The associates of Lord of Vaikuntha came there with the plane. Да, на глазах у всех присутствующих с Вайкунхи спустился вот этот вот самолет. To take this Dundukari. Чтобы забрать Дундукари назад обратно. And Gokarna was very surprised. И Гокарна был очень удивлен. Said, why is the plane only for Dundukari? Why not for everyone? Почему этот самолет только для Дундукари? Почему не для всех? So then they said, then the associates of Vaikuntha, his associates, they said that yes, everybody heard Bhagavatam. Да, вот эти вот Вайкунтха, то есть Вишнудута сказали, что да, все, то есть everybody heard Bhagavatam from you. Да, все слышали Бхагаватам от тебя, ты верно? No doubt about that. Нет сомнения в этом. But nobody meditated on it. Но никто не медитировал на него, никто не сосредотачивал свое сознание на нем. Only this Dundukari was the one who was not only hearing, but also contemplating on it. То есть вот Дундукари это единственное, он не просто слушал, он полностью был погружен в это слушание в Бхагаватам. So then Gokarna he arranged one more program like that. И Гокарна поэтому понял, что он устроил еще одну программу по Бхагаватам после этого. And there again everybody came and heard Bhagavatam. И опять пришли люди, чтобы послушать Бхагаватам. At that time Lord Krishna personally came with all his with so many associates or so many Vishnudutas to take all of them away. И вот тогда пришел сам лично Господь Кришна со всеми своими спутниками, чтобы забрать всех тех, кто там присутствовал и слушал. So this is what is glories of Shrimad Bhagavatam, which is mentioned in Padma Puran. И вот так вот описывается слава Шримад Бхагаватам, which is mentioned. Padma Puran. So one is a brahmachari, one is a grahastha, one is a vanaprastha, one is a sannyas. И неважно там брахмачари, грихастха, ванапрастха или саньяси. All these four ashrams have their own problems. Все эти четыре ашрама имеют одну проблему. Brahmachari ashram has its own problem. Brahmachari ashram has свои проблемы. Grahastha ashram there are other kinds of problems, but problems are there. Ну, грихастха свои проблемы они есть, но они другие немножко. If someone takes vanaprastha, so vanaprastha also has different kinds of problems. Даже если vanaprastha кто-то принимает, там тоже свои проблемы есть. Somebody takes sannyasi also has some problems. Даже вот саньяси, вот он тоже у него проблемы есть. So in every ashram there are problems. И в любом ашраме есть проблемы. Because just by remaining a brahmachari will not give a solution to all the problems. То есть если мы просто вот будем брахмачари, это не значит, что у нас все есть решение от всех проблем. Or by getting married, sometimes people think that getting married I will solve my problems. Или кто-то думает, что вот я сейчас женюсь просто и все мои проблемы решатся. Problem is not solved. Нет, но проблемы не уходят. Then somebody might think, oh, giving up family life will solve the problem. Вот на все-таки на я оставлю семейную жизнь и все проблемы решатся точно. So he takes vanaprastha, but problem is not solved. И вот он принимает ванапрасху, но проблемы также не уходят. Well, somebody might say, oh, sannyas will solve the problem. Ну вот саньяси точно, ну и саньяси тоже не решает проблемы. But sannyas also will not solve the problem. Ну вот саньяси да не решает проблему. So then what will solve the problem? Ну, то есть проблемы они остаются. What is the problem? А в чем проблема? Что за проблема? Birth, death, old age and disease. Рождение, болезни, старость и смерть. And then this material hankering. Hankering. Material desires. И вот эти материальные желания, да, жажда материальных желаний. So unless one transcends the current situation, unless one comes out of this modes of nature, one is in any ashram is going to suffer. То есть до тех пор, пока человек находится вот в этой ситуации, вот в этих желаниях и в гунах материальной природы, то есть ему ашрам не поможет. One has to come out of the cycle of birth and death, then one has to perform serious Krishna consciousness. То есть если тот, кто хочет действительно преодолеть вот эти проблемы рождения, болезни, старости, смерти, он должен серьезно отнестись к сознанию Кришны. He has to perform the 9 kinds of devotional service. Он должен практиковать 9 процессов преданного служения. Either one or either all. Хотя либо одно, либо все. And the first of it is hearing, shravanam. И первое самое это важно, это с шраванам, то есть слушание. So gradually by
when we hear Srimad Bhagavatam, when we read Srimad Bhagavatam, when we speak about Srimad Bhagavatam, so gradually, by taking shelter of the Lord and His associates who are there in the Srimad Bhagavatam, we will become like them. И вот постепенно, когда мы слушаем Шримад Бхагаватам, читаем Шримад Бхагаватам, мы, то есть, слушаем про деяния Господа, Его окружение, мы становимся такими же, как они. Бхишма Питама was a брахмачари. Бхишма Питама, то есть, дед Бхишма, он был брахмачари. But he is saying in his glorification that I want my daughter to get married to you. Just say that. Okay. То есть, Питама Бхишма сказал, что я хочу, чтобы his daughter... He is saying that my intelligence. Он сказал, что мой разум. My intelligence, which is like my daughter. Это мой разум, как моя дочь. I want that my daughter should get married to you, Krishna. И я хочу, чтобы моя дочь вот вышла замуж за тебя, Кришна. So he want. So it is. He is saying that the intelligence. Он говорил, что вот разум. Has to be purified by always. Hearing about Krishna. То есть имел в виду, что разум должен очиститься, постоянно слушая Кришну. So one can choose his own path of how he has to stay brahmachari, grahastha, or vanaprastha, or sannyas, but he has to take shelter of Srimad Bhagavatam. То есть каждый может для себя сам решить, где он хочет оставаться. Брахмачари, грихаска, ванапраска, саньяси. Но самое главное, что он должен сделать, это принять прибежище и слушать Шримад Бхагаватам. Чари варна шами яди Кришна хи бхаже, свакараме карие раудау пади маже. Even if you follow the Brahmachari ashram nicely, but if you don't perform devotional service, then we will have to suffer the reactions reactions of our karma. То есть вот говорится, да, что даже если вы очень хорошо следуете брахмачари, это вам не поможет, если вы не сознаете Кришну и не совершаете преданного служения, это не избавит вас от проблем. So grihastha has his own problem, vanaprastha, sannyasa, all these are there. И вот грихастха, ванапрастха, саньяси, у всех у них есть также проблемы, они никуда не уходят. But they have to perform devotional service, pure devotional service. Они единственное, что они должны делать, это практиковать чистое преданное служение. Like it is mentioned in Bhagavatam Chaitanya Charitamrita. Так как это описано в Шримад Бхагаватам Чайтанья Чаритамрите. And as per one's nature, one should choose the ashram. И вот наша естественная, индивидуальная природа, мы должны выбрать ashram. But whether one has to become a grahastha or one has to remain an aishtika brahmachari, in both cases. И вот кто-то, например, будет грихастха, а кто-то аиштика брахмачари, но в этих обоих случаях. In both cases, one remaining a brahmacharya for a certain time is always good. И вот в этих обоих случаях побыть какое-то время брахмачари это очень хорошо. Even for the grahasthas, they should become brahmachari for some times and read scriptures very nicely. Даже грихасхи, они должны быть какое-то время брахмачари, чтобы хорошо изучить Священное Писание. And they should live a life of celibacy. И они должны вот жить целибат. То есть and after practicing for a certain while. И вот после следования этому какое-то время. Reading scriptures, reading the entire Shrimad Bhagavatam number of times. И чтение, изучение Шримад Бхагаватам и Писания несколько раз. Then one should take the decision of whether one should choose the path of celibacy or one should get married. Ну, то есть после того, как они очень серьезно и глубоко изучили Шримад Бхагаватам Писание, только тогда они должны принимать решение. Либо они должны сохранять целибат до конца жизни, либо уходить в грихастха ашрам. And one should, as a brahmachari means, you should... he should spend at least 3 hours, 4 hours reading scriptures every day. И вот что значит брахмачари? Это тот, кто должен ежедневно 3-4 часа погружаться просто в чтение Писания. He should be engaged in reading of Shastra 3 hours, 4 hours every day. Он должен быть просто погружен, задействован, чтобы вот его ум был погружен 3-4 часа каждый день в чтение Писания. Then only he'll be able to maintain his vrata of brahmacharya. Then only he'll be able to maintain his vow of brahmacharya. Только так он может на самом деле этот статус свой брахмачари и силу брахмачарскую получать от такой деятельности. Remember, the goal is not to become a brahmachari. The goal is not to become a brahmachari. Цель не в том, чтобы просто быть брахмачари. Goal is to become Krishna conscious. Цель, чтобы быть сознающим Кришну. If you are comfortable with brahmacharya ashram, then remember brahmacharya ashram means there is a lot of shastra reading should be done. И вот поймите, что вам хорошо быть брахмачаряшами, да, но цель его это изучение шастр. Otherwise, Maya is all waiting for us. Иначе Майя нас всех ждет. To help us disturb from our path.
in so many ways. И, ну, то есть она ждет, и у нее много вариантов, чтобы нас задействовать. So if we read scriptures every day, и если вы каждый день изучаете Писание, we'll be conscious. We'll be conscious. We'll be always conscious of our of Krishna. Вы будете всегда в сознании, в таком хорошем сознании Кришны. And every day, if you practice that, then you will become fixed up. You'll become fixed up, fixed. Yes, yes. Если вы будете каждый день это практиковать, у вас будет такой очень твердо направленный разум, то есть вы будете сосредоточены очень. Then you won't, then any kind of disturbance won't disturb you. И никакие виды беспокойства они не смогут вас как бы, ну, тронуть. If you don't read, если вы не читаете, then you won't win, you will not get nourishment. Если вы не читаете, то вы не получите вот эту силу на подпитку, просто у вас ее не будет. Krishna consciousness means we want some nourishment. То есть Кришна, сознание Кришны, оно нуждается постоянно в подпитке, наполнении. Nourishment will come from Krishna Katha. И вот как раз вот это наполнение, вот эта сила, она приходит из Кришна Катхи. So if you don't read scriptures, don't do swadhyaya. Swadhyaya means reading every day. И вот если вы не делаете, вы не читаете Писание, то есть свадхаю не совершаете, а свадхая означает чтение ежедневное. Then our life will be dry. Ваша жизнь она такая будет, ну, разбавленная очень, непонятная. And when we see disturbances in the society, around us, when we see some disturbances. Когда мы видим вот это беспокойство вокруг нас, в обществе беспокойство. It will affect us. Это нас тоже, на нас тоже повлияет очень сильно. But if you are reading shastra, then you will be aware. Если вот мы, как сказать, будем читать шастру, да, то мы будем защищены, то есть. And it won't, and our situations around you won't affect you. И вот эта ситуация, которая вокруг происходит, она вообще никак вас не побеспокоит, не будет вас беспокоить. So brahmacharya means he should read. This such a best time is to just read scriptures, read Bhagavatam. Брахмачарья — это такое очень хорошее время для того, чтобы просто читать шастры и Бхагаватам. And then you, when you get well equipped, then you can preach. И когда вот вы должным образом, как бы, ну, у вас снаряжение такое духовное, тогда вы можете уже проповедовать. And when you get opportunity to speak about Krishna only. И когда вот вы говорите, вы должны говорить только о Кришне. No need to speak about yoga. No need to speak of Ayurveda. Не надо говорить о йоге, об Айурведе. Don't speak all these nonsense things which are Srimad Bhagavatam is condemning them. Не надо говорить обо всем вот этом вздоре, который Шримад Бхагаватам просто разбивает. Dharma prajita kaitavatra paramo nirmat saranam satam. Vedavyaji is saying that Srimad Bhagavatam is specifically pure devotional service. Вот Vedavyasa говорит, что Шримад Бхагаватам это исключительно для преданного, чистого преданного служения. So we should talk about when we get an opportunity. When we get an opportunity to speak about Krishna, so we should speak about Krishna. И вот когда у нас появляется тогда возможность говорить о Кришне, мы должны говорить о Кришне. Шрила Прабхупада went to western countries. Шрила Прабхупада приехал на запад, западные страны. With what? С чем он приехал? Bhagavatam. С Бхагаватом. And what did he talk there? И что, о чем он там говорил? Nobody was devotee there. Там не было преданных. He spoke about western authors. Он, и что он говорил о западных ораторах вот этих? He spoke about йога. Или он говорил, точнее, о западных вот этих всех путях, о йоге. He spoke about Ayurveda. И он говорил о Аюрведе. He spoke about Hatha Yoga. Или он говорил о хатха-йоге. No. He spoke about Krishna. Он говорил о Кришне. He told about Krishna to everyone. И он говорил о Кришне всем. So they were, someone might say, they don't know Krishna. И кто-то может сказать, а они не знают Кришну. So that is your duty to tell them about Krishna. Так вот поэтому и надо говорить им о Кришне. If you don't tell about Krishna, then how will they understand who is Krishna? Если они не знают о Кришне, и мы не говорим им, как они узнают о Кришне? So many acharyas in the past. Столько ачарьев в прошлом. Right from Chaitanya Mahaprabhu, six Goswamis, everybody. Начиная с Chaitanya Mahaprabhu, шести Госвами. Bhaktivinoda Thakur, Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur. Bhaktivinoda Thakur, Bhaktisiddhanta Sarasvati Thakur. Did they speak about yoga and Ayurveda? Разве они говорили о йоге и Аюрведе? They spoke straight. Они говорили очень строго. About Krishna consciousness. О сознании Кришны. As it is. Как оно есть. If we don't speak about Krishna consciousness directly. Если ты не говоришь, вы не говорите прямо о сознании Кришны. So that means we don't have faith in our own scriptures. Это значит мы сами не верим в собственное Писание. Then first you should study your own scriptures. И поэтому прежде всего нужно самому изучать Писание. Instead of compromising our Vedic literatures
and speaking hodgepodge philosophy outside, one should first read our scriptures, gain some faith, and then speak. Прежде чем говорить вот эту вот всякую там мешанину философскую людям там и компромиссы какие-то людям давать, нужно сначала изучить самому Писание очень хорошо и понимать их. И веру, обрести веру в них. I was in UK. И я вот был в Великобритании. Somebody asked me this question. И кто-то вот у меня такой же вопрос спросил. My last class in UK. Мой последний класс был вот. They said, how should we are preaching here in the name of yoga, in the name of Ayurveda? И вот кто-то у меня спросил, а как вот мы можем проповедовать вот под видом йоги, Айурведы? Is it correct? Это вообще нормально? And she was sitting next to Srila Prabhupada. Это было. Это Мададжи была, вот она сидела вот напротив Шрилы Прабхупады. So I told, did Srila Prabhupada preach like this? Мурти. Yes, Prabhupada Murti. И вот она сидела напротив Шрилы Прабхупады Мурти, и я у нее спросил, а Прабхупада так делал вообще, он так проповедовал? Then I told Mataji, did Srila Prabhupada preach like this? И вот я спросил Мададжи, а Прабхупада так вообще делал? Did he speak about yoga? Он говорил о йоге. Айурведа. No, he spoke about Krishna. Нет, он говорил о Кришне. Even to newcomers, he spoke about Krishna. Он даже для вот вновь пришедших людей говорил о Кришне. He spoke about Lord Chaitanya. Он говорил о Господе Чайтане. Because conditioned living entity is already suffering in this material world. Потому что обусловленное живое существо, оно уже страдает в этом материальном мире. And that look, they also are very eager to hear about Krishna. Eager. Yes, they also want to hear about Krishna. Да, и поэтому они уже хотят слушать о Кришне. So we should broadcast Krishna's glories. И поэтому мы должны представлять вот, то есть прославлять Кришну. We should sing about Krishna's glories. Мы должны петь о славе Кришны. And then simply by hearing about. И поэтому просто благодаря слушанию об этом. Lord Krishna's activities, his forms, his instructions. И деяния Господа Кришны, его форма, его наставления. All the conditioned living entities who are there outside, they will become devotees. И все вот эти обусловленные живые существа, они благодаря этому станут преданными. But if you start telling them about yoga and Ayurveda. Но если вы начнете говорить о йоге, об Айурведе. We are cheating them. Это значит, вы обманываете их. Because we are not Ayurvedic doctors. Потому что мы не аюрведические врачи. We are not Hatha Yoga specialists. Мы не специалисты в Хатха Йоге. We are specialists in Krishna consciousness. Мы специалисты в сознании Кришны. We are doctors of science of Krishna consciousness. Мы доктора сознания Кришны. So we should only give what we should we are specialized in. Мы, то есть мы должны давать только то, в чем мы специализируемся. So if we hear nicely, read nicely and speak nicely. Поэтому если мы слышим достаточно хорошо, читаем достаточно хорошо и говорим достаточно хорошо. About Krishna. О Кришне. Our life will become perfect. Наша жизнь станет совершенной. Hare Krishna. Hare Krishna. Hare Krishna. Thank you. Может, вопросы какие-то есть? Any questions? Some two questions, потому что у нас время уже. I think there should be no questions. Questions? Ну, что тогда? Ну, хотел спросить. Ну, мы так или иначе, оно так и получается, что, как бы, не знаю, под видом это, не под видом, но всякие приманки для людей устраиваешь, им нравится, ну, допустим, та же самая хатха, про здоровье говорить. Сейчас я. Some way or another, we catch people by this, by yoga, by Ayurveda, and they, я так понял, они все равно привлекаются, да? Ну, имеется в виду, что, да, через привлекаешься, ну, там говоришь просто про Кришну, просто про бхакти-йогу, это yes. Же нормальная вещь. Yes, any way we talk about Krishna, in yoga classes or Veda classes, we also speak about Krishna and bhakti. It's good. Okay? If you do. If you're speaking about Krishna directly, it's good. Если вы говорите о Кришне непосредственно, это очень хорошо. Directly. Direct, то есть непосредственно, не там какими-то путями, а вот. I'll give you one example. Я вам один пример расскажу. If you're sick. Если вы больны. You look for a doctor. И вы ищете доктора. And you're looking for an Ayurvedic doctor, for example. И вы ищете аюрведического, к примеру, аюрведического доктора. So you look on an internet. И вы в интернете это делаете, ищете. Get the doctor's name. Вводите имя доктора. Call him, take appointment. Звоните ему, договаривайтесь о встрече. And go and meet him. И едете на эту встречу. So you're looking for an Ayurvedic doctor, right? И вы ищете, естественно, вот аюрведического доктора, непосредственно аюрведического. So you reach the doctor. You reach to the doctor. А, и вы приехали к этому доктору. And he gives you allopathic medicine. А он вам выписывает рецепт аллопатической медицины, то есть вот этой западной медицины, таблетки. You'll say, you're an Ayurvedic doctor.
Ты же, вы же аюрведический доктор. Why are you giving allopathic medicines? А зачем вы мне выписываете аллопатические препараты? So, is the doctor cheating? И как вот, доктор, он обманщик или нет? Это well, получается, да. Yes, he's a cheater. Ну зачем? Просто доктор. Similarly. То же самое, подобным образом. We are the from preachers of Bhakti Yoga. Вот мы также проповедуем Бхакти Йогу. And somebody people come to us. И какие-то люди к нам приходят. Expecting that we will talk something about Vedic literatures. Они ждут от нас, что мы будем говорить что-то по ведическим писаниям. They expect that we should talk about Krishna. И они ждут, чтобы мы о Кришне им говорили. They want to know whom, for what reason have we shaved our heads? Они хотят вообще понять, для чего мы голову свою бреем. They want to know what is the goal of our life. И вообще, в чем цель и смысл нашей жизни. They want to hear about Krishna. И они хотят услышать о Кришне. Initially they might not understand. Может быть, они еще не понимают. But that doesn't mean we should stop speaking about Krishna. Но мы, это не так важно. Мы должны говорить о Кришне. If you simply speak about Krishna to them clearly, as it is. Если мы просто говорим людям просто о Кришне, как оно есть. They will understand. А они поймут. And they will become serious devotees. И они станут серьезными преданными. But instead when they come, when we come here, when they come to us. И когда они придут, мы их пригласим, они придут к нам. We start telling them about yoga. И мы будем говорить им о йоге. Huh? We ourselves are not expert at that. Мы тоже же в этом не эксперты. You know, this yoga. It needs minimum 12 hours of sincere sadhana. Это вы, вот чтобы такую йогу практиковать, нужно минимум 12 часов серьезной садханы. Then you can understand something about. Тогда, может быть, yoga. Вы что-то поймете о йоге. 12 years. 12 лет. 12 years. Yes. And but we don't know anything about it, and then we talk about yoga, we talk about Ayurveda. То есть мы не знаем ничего об этом, но мы зато говорим о йоге, о Аюрведе. And we try to attract people by that. И мы пытаемся вот людей привлечь этим. But Krishna Katha is the most attractive thing. Но Кришна Катха это наиболее привлекательная вещь. Krishna Katha is the most powerful thing. И Кришна Катха это наиболее могущественная вещь. Simply broadcast the glories of Krishna. Просто, то есть прославлять деяния Кришны. Simply speak about Krishna. Просто говорите о Кришне. And they will become devotees. И они станут преданными. No need to take shelter of help of any other thing. Не надо принимать прибежище и искать какую-то помощь в каких-то других вещах. We want few devotees. Мы нуждаемся в нескольких преданных. We want few people. Несколько преданных. Good devotees. Но хороших преданных. We want sincere followers. Нам требуются истинные, искренние последователи. So, speak, bring them in the name of Krishna. И привлекайте их от имени, то есть именем Кришны. Even if one person will come. Даже если один человек придет, no problem, help him. Нет проблем, помогите им. That is perfect. That is up to satisfaction. Вот это вот как бы совершенство и удовлетворение настоящего духовного. Instead of preaching to 100 people about yoga and Ayurveda and speaking to one person about Krishna, that is good. Вот и если вы говорите сотням людям об йоге, Аюрведе, либо одному о Кришне, это вот лучше будет, это хорошо. Because all these 100 people, they won't stay with you. Потому что вот эти сотни людей, они с вами не останутся. Here and there, 1 or 2 days, 10 days, they will go. Они 2-3 дня, 10 дней, они все равно уйдут. Only sincere people will stay. Только серьезные люди останутся. Because Krishna consciousness is not, is only sincere people can practice Krishna consciousness. Потому что сознание Кришны, оно для искренних людей, кто хочет действительно практиковать. It is not a cup of everybody's tea to get up in the morning at 3 o'clock. Это не такое, вот, знаете, дежурная чашка чая, которую вот каждое утро можно выпить просто. 16 rounds. 16 кругов там повторил себе. Not eat meat and everything. Не есть мясо там и тому подобное. And devote their life to Krishna. То есть нужно свою жизнь предложить Кришне. So not everybody can do that. И не каждый сможет это делать. So if you preach boldly. Если вы так вот горячо проповедуете. Krishna is there in the hearts of everyone. А так как Кришна в сердце каждого живого существа. So he will send people to you. И он сам вам людей пошлет. He will send. Он пошлет. He will send. Krishna will inspire him to come to you. То есть Кришна сам их вдохновит их, чтобы они к вам пришли. So if you want to become a true representative of Krishna, то есть если вы хотите быть настоящим истинным представителем Кришны, then we have to represent our acharyas properly. И поэтому, чтобы мы были, если мы хотим такими быть, мы должны вот ачарьев должным образом презентовать, то есть показывать. Then we become the medium for the acharyas.
for their mercy to flow through us. И тогда мы действительно получим вот эту милость ачарьев, чтобы через нас они проповедовали. We shall not compromise. Мы не должны идти на компромиссы. This will give you satisfaction in your heart. Это даст вам настоящее удовлетворение в сердце. This will increase your faith also in Krishna every day. Это также вам укрепит вашу веру, и каждым днем она будет расти. That's why it is important that we read nicely. И поэтому очень важно, чтобы мы читали должным образом, изучали. We distribute books. И распространяли книги. And we tell others to read it. И мы другим говорим, чтобы они читали. But we ourselves don't know when we have read it. We ourselves don't know when we have read books. То есть мы даже сами не знаем, когда мы вообще мы книги читаем. Ages, we not read books. Годами мы не читаем книги. But when we distribute books, we tell others, read. Yes, мы распространяем, говорим, читай, а сами не читаем. Read. Да, читай. But we ourselves have no time to read. А у самих времени нету на чтение книг. We have different priorities. We have different priority. У нас другие приоритеты получаются, другие какие-то цели. Have faith in our own scriptures. Have faith in the Vedic literature. Получите веру, нужно развить веру в собственные писания. Have faith in Bhagavatam. Нужно развить веру в Бхагаватам. When you read Bhagavatam, you will develop faith. И если вы будете читать Бхагаватам, ваша вера будет развиваться. And speak boldly. И говорите горячо. То есть живая проповедь должна быть. And that will encourage other devotees also. И это будет вдохновлять и других преданных также. Don't compromise on any principles. Не надо идти на компромисс по принципам каким-то. Speak boldly and straight. Говорите горячо и прямо. Present Krishna consciousness philosophy as it is. И презентуйте, показывайте сознание Кришны, философию, как она есть. Это вот как бы... Начинаешь, вот как бы вера есть, да, начинаешь говорить, и какие-то элементы в обществе проявляются, у которых, ну, говорится, Бхагаватам это как огонь. If one have a faith, and sometimes, вы говорите, Бхагаватам. Да, то есть Бхагаватам это как солнце. Бхагаватам like sun. Но люди приходят, например, да? But people comes, ты начинаешь for example, говорить Бхагаватам. You start give Бхагаватам class. И кому-то, ну, это лежит. Бхагавад-гита. No. For new people? Yes. Speak about Бхагавад-гита. Для новых людей нужно говорить о Бхагавад-гите. А вот если в такие встречаются, которым, ну, как бы, свет Бхагаватам, он... But is one, режет for глаза. One person, son of Бхагаватам is not good, not comfortable, because Бхагаватам is most powerful. Scripture and some people don't accept this. Don't accept son of Bhagavatam. Give them Bhagavad Gita first. Поэтому лучше Bhagavad Gita им сначала. By speaking from Bhagavad Gita, they will first understand that Krishna is the supreme personality of Godhead. И вот если они изучат Bhagavad Gita, они сначала должны увидеть там и понять, что Кришна это верховная личность Бога. When somebody is convinced that Krishna is the supreme personality of Godhead. Если кто-то признает, что Кришна верховная личность Бога. Это чаншакала пумсам Кришнасту Бхагаван Свайм. When somebody is convinced about that. Если кто-то с этим согласен, then you give him Bhagavatam. И тогда ты можешь ему дать Бхагаватам. Till that time, let him read Bhagavad Gita. Да, надо ему дать время, чтобы он изучил Бхагавад Гиту. Let him generate some faith in the process of bhakti. Чтобы он развил процесс веру в процесс бхакти. Let him understand about Krishna, his instructions. Дайте ему понять вообще о Кришне и его наставлениях. Then when he has faith, then introduce Bhagavatam. Так когда у него разовьется вера, тогда можно ему и Бхагаватам уже дать, чтобы он его изучал. То есть получается, нужно очень хорошо самому знать Писание, чтобы, вот, например, когда распространяешь книги, да, вдохновить уметь ли человека. So as I understand you correctly, I must know very good scriptures by my own. Yes. That distribute books and inspire other people. Yes. Да. Да. If we ourselves are not reading, so even distributing books is, and you're asking others to read, so is this teaching by example? No. То есть, если мы сами книги не читаем, но распространяем кому-то, а разве здесь есть так называемая
Ну, то есть мы показываем своим примером. А что мы примером показываем, если мы не читаем книги? Is this teaching by example? Это является обучением согласно своему примеру. No. Нет. There is no prachar. Yes? Prachar, achar. Prachar. Нет, это не является. Seva, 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 seva. Seva. All the 24 hours seva. Seva. Seva, seva, seva. То есть serving, serving. 24 часа сева. Amongst nine kinds of services, the nine kinds of services, right? The first is shravanam. Но вот сева, сева, у нас много севы, 24 часа мы только севами занимаемся. Но на самом деле первое главное анга преданного служения, это, ну то есть процесс точнее, это слушание. Слушание. Шраванам. Hearing Srimad Bhagavatam is the topmost seva of Krishna. И вот слушание Шримад Бхагаватам это наивысшее сева и служение Кришне. Speaking about Krishna is the topmost seva, is topmost seva of Krishna. Говорить о Кришне это также наивысшая форма служения Кришне. First that has to be done. Hearing. Вот это вот нужно в первую очередь делать, слушать. Hearing and reading. Слушать и читать, слушать и читать. That is the first thing. Это первостепенные вещи. That come, then come other things. Потом другие вещи придут. That is not done. Если это не сделано, then everything will become dry. Ну, все остальное будет такое дряхлое. Chanting will also become dry. Воспевание не будет, будет плохое, очень такое слабенькое. Kirtan will be done for name, fame. Пратишта. Киртан будет сделан для того, чтобы получить славу, то есть потишу, поклонение, ну не для славы в основном. Киртан will be done for, not for the pleasure of Lord. Не для Господа, не для удовлетворения Господа он будет этот киртан. But for pleasure of others. А для удовлетворения других? And for pleasure of yourself. Или для собственного удовлетворения. But when we hear Bhagavatam. Но когда мы слушаем Бхагаватам. We understand the glories of the Lord. Мы понимаем славу Господа. Then while doing kirtan, you can. Remembering that past tense of the Lord, you can offer your singing to Krishna. И вот когда мы поем киртан в таком сознании, мы вспоминаем вот эти деяния Господа, и мы можем должным образом петь для Кришны. So that nourishment will come after hearing Bhagavatam. И вот это такое вот наполнение, глубина, она вот как раз приходит после слушания Бхагаватам. Somebody is chanting. Кто-то воспевает. But while chanting or chanting the name of Krishna, you are chanting the name of Krishna. Но вы воспеваете имена Кришны. But you don't remember Krishna while chanting the name. Но когда вы воспеваете, вы почему-то не помните имена, вы не помните Кришну, хотя его имена воспеваете. Right, we are chanting the name of Krishna. Также мы же воспеваем имена Кришны. And still we don't remember Krishna. И все равно мы не помним Кришну. Why? Почему? Because we have not heard enough about Krishna, his glories, his pastimes. Потому что мы недостаточно наслышаны или погружены в слушание о Кришне, о его деяниях. Our mind is occupied with so many other things. Наш ум он погружен во много, столько много других вещей. That's why we are remembering that things. Поэтому мы эти вещи и выбираем. When our mind will be occupied with Krishna's name, fame, pastimes, then while doing anything and everything will remember that. То есть если наш ум наоборот погружен, да, в сознание Кришны, то есть, соответственно, все, что бы мы делали, мы будем это связывать с Господом. That's why hearing Bhagavatam, reading Bhagavatam will help you in every activities. Ну, поэтому слушание Бхагавата, чтение Бхагаватам поможет вам в любой деятельности. Thank you very much, Hare Krishna. Hare Krishna, спасибо большое.